Он – человек с неограниченными возможностями. Спортсмен из Николаевщины Максим Яровой, принимая участие в 11-х зимних паралимпийских играх в Сочи, завоевал для нашей страны три медали. Одну серебряную в соревнованиях по биатлону и две серебряную и бронзовую в лыжных гонках. В команде тренера там все бегали, кричали, поздравляли, молодцы. Спортсмены все полностью, вся команда была счастлива. Ну и потом Валерий Михайлович Сушкевич тоже подъехал. Ну, все поздравляю. И из дома потом звонили, Сан Саныч звонил тоже первый. Поддержка хорошая была. Даже с России были люди, которые мне писали, поздравляли, кричали мне на трассе. Тоже, тоже как-то было, было за что бороться. Все медали дались нелегко, говорит Максим. А были моменты, когда и вовсе он был в миге от еще одной бронзы, но получить ее не удалось. Было тяжело, у меня было даже четвертое место, две десятых секунды проиграл третьему месту. Спортсмен говорит, очень рад, что наконец-то вернулся на родную землю. И не скрывает счастья от того, что ему удалось стать трехкратным призером Паралимпиады. Ведь это значит, что годы тренировок прошли для него не зря. Самой ценной и важной паралимпиец считает для себя первую медаль серебро в биатлоне. Большую роль в становлении спортсмена в целом и его подготовке к паралимпиаде сыграл его наставник. Начинали мы, в принципе, самостоятельно здесь, в Николаеве, в Николаевской области. Вот, потом переехали уже туда, э, в западный центр, в Львовскую область, уже на снег конкретно. И там на снегу мы уже тренировались, как положено, в общем -то. А потом он перешел уже в сборную команды, в национальную сборную команды Украины. И там другие тренера начали с ним заниматься, в общем-то. И вот результат. Как рассказал Александр Васютинский, украинским паралимпийцам на этих играх было действительно нелегко. Ведь учитывая эту сложную обстановку, которая существовала в Украине, спортсмены находились в двойном психологическом напряжении. Это была такая психологическая обстановка. С одной стороны, ну, волновались за страну, вот, а с другой стороны, спортсмены волновались за старты, которые, которым готовились. Четыре года. Было. Максима Ярового поздравили представители областной власти. Они поблагодарили паралимпийца за достойное выступление на зимних играх в Сочи, пожелали ему дальнейших успехов, дарили цветы и вручали грамоты. Кроме того, глава облсовета Тарас Кремень отметил, что благодаря предусмотренным в областном бюджете средствам и помощи меценатов будет решен вопрос, связанный с улучшением жилищных условий спортсмена.